Witam Państwa na kolejnym filmie. Tym razem mamy w sumie zasadniczą część. To jest nowa chronologia według Fomienko i Nosowskiego. Jest to część, już końcówka trzeciej części. Jeżeli chodzi o jakieś dalsze szczegóły, no to w opisie będzie już cała playlista. Co jeszcze chce, kto by tutaj akurat wpadł pierwszy raz, no to właśnie ta playlista jest. Jeżeli chodzi o sprawy takie bieżące, powiem tylko przy okazji, że na spotkaniu NATO zmieniono status z dawnej zimnej wojny na obecną gorącą wojnę. No oczywiście powstaje to wiele, powiedzmy, powoduje to wiele niepokojów u ludzi, którzy śledzą te wszystkie tematy. Jednakże to, co tak naprawdę, o co tak chodzi, to wyjaśnienie w kwestii drugie dno Brexitu. Praktycznie to tutaj wszystko się zgrało. To dzisiaj mamy czerwiec, teraz mamy, znaczy dzisiaj, wcześniej mieliśmy Brexit w czerwcu, teraz mamy NATO w lipcu. No to słuchajcie, no to wszystko tu powoli zbiega się ku tym wydarzeniom, które właśnie w tych filmach o Brexicie, drugie dno, powiedziałem. Także no, ja tutaj do tego podchodzę bardzo spokojnie, chociaż niektórzy się bulwersują, albo są zaniepokojeni. Natomiast, słuchajcie, zobaczymy, jak to się rozegra w szczegółach, natomiast na pewno nie chodzi o jakąś tam wojnę z Rosją. Ten temat, gdybym chciał, musiałbym jakieś specjalne tutaj przemówienie zrobić na ten temat. Może takie zrobię, ale słuchajcie, na razie są inne sprawy. Natomiast jeżeli Państwo będą chcieli właśnie, żebym coś powiedział, to napiszcie, to coś tam powiem. W sumie można nawet uzupełnić drugie dno Brexitu i NATO. O, może tak, i spotkania NATO w ten sposób. Ale to już od Państwa zależy. Na pewno już Państwo sobie wyrobili zdanie po tych dwóch filmach drugie dno Brexitu i filmie drugie dno wydarzeń obecnych i historycznych. Ja te wszystkie filmy Państwu zalinkuję, żebyście mieli obraz, żebyście tego specjalnie nie szukali. Na razie jest 10 minut nowej chronologii Fomienko i Nosowskiego. Zapraszam do filmu. I tyle. Dziękuję, na razie. Egiptu, Drewnej Grecji, Drewnemu Rimu. Все богатство науки, искусства, все, чем сейчас в официальной истории славится античный период, было умышленно, ошибочно изложено с Каллигером в его трудах по хронологии. Был ли это социальный заказ или не был социальный заказ, я не знаю. Может быть, он так искренне и думал. Хотя не убежден, потому что если Скальге жил в то время, когда изготавливалось такое количество фальшивок античности, понимаете, когда античность фальсифицировалась даже не в вещах, а как эпоха, понимаете? Они же жили в античности. И мы не можем знать, так это было на самом деле или нет. Мы не можем точно знать, потому что история невоспроизводима, мы не в состоянии туда проникнуть. Поэтому, возможно, Скальге было удобно отделить эту античность. Сделан это достаточно умело, надо заметить, да, и квалифицированно. Как можно поверить в то, что в таких масштабах осуществлялась махинация? Как получилось, что все соглашались с измененным летоисчислением во всех частях света, на всех материках? Но оказывается, что путаница со временем периодически была на всем протяжении существования человечества, даже без специальных махинаций. А вполне законно приходилось одним странам подгонять свое летоисчисление под другие страны. Россия до Петра I жила не по тому календарю, что мы сейчас. Вела свое летоисчисление, не обращая внимания на другие страны и континенты. Петр съездил за границу, увидел, что там по-другому годы считают, вернулся и ввел изменения в России. Летом 7208-го
А кто сейчас знает, что такие годы были? Петр I равняет российское летоисчисление с европейским и предписывает вместо 1 января 7208 года от сотворения мира считать 1 января 1700 года от Рождества Иисуса Христа. Также было перенесено начало Нового года на 1 января. 1699 был для России самым коротким. С сентября по декабрь, то есть 4 месяца. Наверняка еще долгое время люди путались в этих числах, и это вполне могло привести к возникновению погрешностей в исторических документах. Серьезная подвижка в летоисчислении произошла при смене юлианского календаря на григорианский. Старый оригинальный римский календарь, до Юлия Цезаря, был достаточно сложным и не очень уважаем. Иногда люди у власти видят политическую выгоду, и они меняют дату, чтобы получить определенный политический выигрыш. Возможно, так и поступил, меняя календарь и приближая к тому, что сейчас Юлий Цезарь. Но этот календарь начал отставать, пока в какой-то момент не изменил его в 16 веке Григорий XVI по совету своих математиков и астрономов. Также какую-то роль тут сыграл Иосиф Скалигер, поскольку давайте не будем забывать, что всего год разделяет написание Скалигером своей книги и изменение календаря. Григорианский календарь в разных странах вводился на протяжении более 3 веков. В европейских странах начались изменения с конца 16 века, а в России григорианская календарная реформа была проведена только в 1918 году, когда разница между старым и новым стилем уже составила 13 суток. Все эти изменения происходили официально, но во всех культурах еще и тайно меняли летоисчисление. Правители и церковники манипулировали временем, о чем знали только посвященные. Ну а публично, если и озвучивалось, то в качестве прикрытия использовалось обращение к высшим силам. Все во имя Господа. Византийцы заменили 1014 год эры Селевкидов на 6508 год от сотворения мира. Христиане на Западе заменили 419 год эры мучеников на тысячный год от Рождества Христова. А иудеи 1014 год эры Селевкидов стали считать 4464 годом от сотворения мира. Византийцы тоже производили довольно странные расчеты времени. Как и иудеи, они вели счет с момента творения. Но самое удивительное, что мы не знаем точно, когда были введены эти летоисчисления. Ни первое византийское, ни второе, ни иудейское. Все это происходило в это смутное время, которое было тщательно затушевано, и поверх которого были протянуты нити, на которые нанизали новые даты и события. И разобраться во всем этом довольно сложно. Христиане насаждали свое летоисчисление, распространяя его по всей Европе. И в конце концов, большинство стран на разных континентах, когда началась эра географических открытий и колониальных захватов, были вынуждены присоединиться. А научная мысль человечества в сущности является, на мой взгляд, европейской. Вот. Она стремилась эти системы каким-то образом унифицировать и подогнать под христианскую систему летоисчисления. Это с научной точки зрения мне представляется разумным, потому что это единообразие. И в сущности этого человечество и достигло, потому что мы живем в единой сейчас системе летоисчисления. Неважно, верна она или нет, но она нам удобна. Но и до сих пор существуют некоторые разночтения. В нескольких странах летоисчисление так и сохранилось историческое. Невзирая на европейскую цивилизованность, они свою историю соблюдают. Согласно иудаизму, сейчас идет 5770 год от сотворения мира. В исламе 1388 год хиджры. По буддийскому календарю сейчас 2551 год эры нирвана. И православная церковь так до сих пор и не перешла на новый стиль. Используется юлианский календарь. Однако хронология Скалигера выжила.
не без потерь. Определенные вещи были изменены, но немногие. И сегодня традиционные историки размышляют над этим. И все, что не сходится, они попросту отбрасывают. Так что же получается? Летописи не служат стопроцентным подтверждением того или иного события, а анализ археологических находок зависит во многом от субъективной интерпретации самих археологов. Знаете специфика археологии, я хочу сказать, а скопать это значит осушить. Все, ты не поверишь. Все находится на твоей ответственности. Более того, сторонники новой хронологии утверждают, что всем официально признанным методам датирования доверять нельзя. Но не слишком ли категоричное заявление? Неужели современная наука не научилась с большой степенью точности определять исторические даты? Наиболее распространенный и популярный метод во всем мире – это радиоуглеродный. В середине прошлого века его изобрел физик-химик Уиллард Либби. И это была сенсация в мире науки. Наконец-то достоверно можно было установить возраст археологических находок. Дерево умерло и попало в землю. Нового рода в нее в этот образец не поступает. А тот, который был, начинает распадаться. Его количество уменьшается со временем. Измерив сегодня количество радиоуглерода в образце, который мы исследуем, сравним его с некой нормой, можно сказать, сколько лет прошло с того времени, когда образец попал в землю. Такое исследование археологических находок позволяет датировать старые книги, пергамент, мумии, старые ткани. В общем, все, что найдено и изъято из земли. Вычислив возраст находок, его можно соотнести с событиями и, соответственно, эти события датировать, то есть определить, когда они происходили. Когда мы находим даты, скажем, для мумии, которую мы извлекли из захоронений в Египте, мы получаем сведения о том, когда жили там те или иные фараоны и правители. Но сенсация почти сразу же значительно потускнела, поскольку в результатах исследований по новому методу начали выявляться разные несостыковки. И их увидел сам Либби. Он определил возраст нескольких мумий из музеев древнеегипетской истории. Сравнил свои даты с теми, что приписаны этим же мумиям в учебниках. Разброс во времени оказался очень большим. Несколько тысяч лет. Возникла непростая проблема, был некий шок, как говорит сам Либби. И они хотели найти выход, он и археолог, которые занимались этим исследованием. Выход был найден следующим. Было сказано, что эти мумии, которые получили по методу Либби совсем другую датировку, это подлоги, которые были подложены в старинные захоронения или в музеи в более поздней эпохе. Так был найден выход. Но выход на самом деле странный, потому что эти мумии ничем по своему оформлению, по их истории предварительной от мумий якобы более древних не отличались. Тут же появляются другого рода сенсации, опровергающие точность метода Либби. Научные издания пестрят вот такими парадоксальными результатами. Живых моллюсков датировали, используя радиоуглеродный метод. Анализ показал их возраст – 2300 лет. Ошибка – в 2300 лет. Проведено исследование органического материала из строительного раствора английского замка, построенного 738 лет назад. Датирование по новому методу дало возраст 7370 лет. Ошибка – в 6,5 тысяч лет. Мумифицированные трупы тюленей, умершие 30 лет тому назад, имеют возраст 4600 лет. Ошибка в 4,5 тысячи лет. Получается, что основной современный метод датирования, который в том числе определяет хронологию событий, дает серьезные сбои. Он не может на 100% подтвердить или опровергнуть ту или иную дату в истории.